Добрый день, уважаемые дамы и господа! Здравствуйте, дорогие мальчишки и девчонки, а также их родители. Хайырлы көн, кадерле тамашачылар, хаумыгыз малайдар, кызлар һәм аларның ата-әсәләре. В эфире Сибайского телевидения главный вокальный конкурс сезона «Голос Зауралья, дети». Сибай телевидение эфирында бүген быелгы елның иң мөһим конкурсларның бире, ул да булмаһа Урал әрәге тавышы. Конкурс стартовал 19 апреля. В слепых прослушиваниях приняли участие 48 человек. 19 апрель был конкурс башланып китте һәм был конкурста 48 бала катнашты. 4 наставника отобрали в свои команды по 8 участников. И сегодня их ожидают музыкальные батлы. Ысынлап та 4 наставник был конкурста үдәренә 8 бала едилар һәм бүген улар музыкаль батлда көстәрен һынап карайсак. И мы начинаем! Без башлайбыз! И сегодня музыкальные батлы команды Натальи Костеркиной. Һәм без Натальяның командана уңыштар теләп калабыз һәм алга! Наталья Костеркина, эстрадный вокалист, лауреат международных конкурсов, преподаватель по классу эстрадного вокала детской школы искусств, город Магнитогорск. Девочки все получились очень разные по характеру, по темпераменту, да и по возрастным, наверное, критериям. Попытались собрать всех примерно одного возраста в дуэты, чтобы было, наверное, равноправие у всех. Девчонки все замечательные, с харизмой, все преданные, не знаю, что будет дальше и как с этим жить. В течение этого времени мы довольно-таки часто встречались, наверное, каждые выходные мы проводили вместе, и даже праздничные выходные тоже были наши. Это было такое дружное сотрудничество, все собирались либо в музыкальной школе, либо в школе искусств, репетировали, все друг друга ждали, поддерживали, волновались, снимали на телефон, ну, в общем, как в дружной настоящей семье. Открывает музыкальные батлы команды Натальи Костеркиной дуэт Арина и Алина. Девочки, у вас такие созвучные имена. Вы, наверное, сдружились за это время, пока готовились к батлам? Да, очень хорошо. Мы как бы сразу увиделись и как будто очень, судьба свела да, вместе. Да. Какую песню вы сегодня будете петь? Улыбайся. Улыбайся, группа Айова. Это очень популярная песня. Кто вам ее подобрал? Наталья Костеркина. Ну, вообще предложила я, а Наталья Костеркина ее взяла. Сначала мы хотели выбрать Тулула, но потом, мы выбрали Айову. Улыбайся. Как у вас настроение перед выступлением? Зажигать всех. Отличное. Можем всех порвать даже на сцене. Не расстроитесь, если кто-то уйдет? Нет, потому что каждый соперник может за себя постоять и, конечно, мы не будем расстраиваться и будем поддерживать дальше. Будете общаться дальше, да? Конечно. Ну здорово, девчонки, вы такие яркие, классные. Я желаю вам большой-большой удачи. Удачи вам. Я с вами. Вперед! Вперед! Счастье свою отпускай на юг. Теперь сама я пою, теперь сама летаю.
сама, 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 сама. У-е, у-е, у-е. Только улыбайся, улыбайся, невесомости побед. И отдайся, улыбайся, улыбайся. Улыбайся, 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 невесомости побед. И отдайся, улыбайся, улыбайся. Улыбайся, на-на-на-на-на-на-на-на, улыбайся, на-на-на-на-на-на-на, улыбайся, на-на-на-на-на-на-на, улыбайся, на-на-на-на-на-на, улыбайся, на-на-на-на-на-на, улыбайся, Алина Аким! Арина Кожина! Ай да дети! Слушайте, какие вы классные, такие кожаные, Надели блестящие. черную кожу и, так пошли круто петь поют. про «Улыбайся». Откуда- Не хватает, да, гитары вот это. Бряу. Откуда Классно. вообще берутся такие дети? Я в их возрасте сидел в песочнице, ел песок, а тут уже настоящие звезды. Не ешь песок, Состоявшийся. Ильдар, лучше пой. Девчонки поют, и посмотри, как классно они выглядят на сцене. Уважаемые наставники, вы улыбались, пока девчонки пели? Еще бы, тут не улыбаться, мощный дуэт, прям вообще. Давайте еще раз поддержим и аплодируем нашим девочкам. Ой, давайте, Лина, наш хлеб не ешьте. И мы сегодня такие вот наставники. Так, знаете, вообще я не знаю, что вообще будет с этими участниками в будущем, с участниками этого шоу-проекта, если они уже все мощные сегодня. Просто это было мощно, это была просто бомба. Спасибо. Спасибо за ваше мнение. Залья. Я смотрела на этих девочек, праздник, такой позитив, действительно улыбаться охота. Мне особенно понравилось вот это движение у Алины же, да? Алина. Алина. Вот это вот прям движение подкупает. И серьезный такой небольшой косой взгляд Арины. Да, вот куда, вот так вот. И это голос Заурали, дети. Я хочу пожелать всем участникам, особенно вам, девочки, чтобы вы себя попробовали еще в настоящем голосе на Первом канале. Удачи вам. Доедем, не волнуйтесь. Да. Всё Спасибо, хорошо. девочки. Было супер. Спасибо за праздник. Спасибо. Не дойдем, так дойдем. И а с не так улыбкой. доползем. Да, главное с улыбкой. Гульдар, а где ваша улыбка? Классно, классно. Лаконично. Ну что же, Наталья, я напомню, что сейчас из двоих девочек уже одна в полуфинале по результатам зрительского СМС-голосования. И каков же будет ваш выбор относительно Алины? Улыбайся, девиз нашего вечера. Хотя иногда сделать это довольно-таки сложно. Но возьмем нервы в кулак и соберем себя и свою силу воли. Девчонки, это было здорово. Хоть мы немного понервничали на последней нашей репетиции, да? Но хочется сказать, что все настолько с железными нервами. Алин, это касается в первую очередь тебя. Если даже что-то я уже не успевала придумать, то Алина всегда могла подсказать, что нужно сделать в этот момент и как тут терцию правильно разложить, да? А это дорогого стоит. Поэтому, Алинка, ты остаешься с нами. Алина Ким, полуфиналист от команды Натальи Костеркиной. И Арина Кожина Тоже. тоже полуфиналист. А как приятно это говорить со сцены. Девчонки, мы вас поздравляем и провожаем. Завтра С снова улыбкой на увидимся. лице. Выступление просто бомба. Я вот сама не ожидала. Мы движения не могли придумать на последнем. И вот как-то мы сегодня, когда просто пришло в голову, А я все волновалась из-за начала, я думала, я опять там сорвусь. а я сказала ей, чтобы на меня смотреть, и она сидела. Вообще просто. Да, вы молодцы. Можно выдохнуть.
нас еще один дуэт из команды Натальи Костеркиной. Ну рассказывайте, как у вас настроение перед выступлением? Отлично. Как вы готовились к сегодняшнему дню? Мы долго репетировали, нас вызывали. Какую песню вы сегодня будете петь? Неудачное свидание. О чем эта песня? О том, как двое людей не смогли встретиться. Кто вам выбрал эту песню? Ну, я желаю вам удачи. Я думаю, что зрители вас тоже поддерживают. У вас все получится, вы большие молодцы. Спасибо. Тебя просил я быть на свидание, мечтал о встрече, как всегда. Ты улыбнулась, слегка смутившись, сказал да. С утра побрился и галстук новый с горошком синим я надел. Купил 3 астры, 4 рофла, я полетел. Я ходил и я ходила, я обождал и я ждала. Я был зол и я сердилась, я ушел и я ушла. Мы были оба, я у аптеки, а я в кино искала вас. Так значит завтра на том же месте в тот же час. Вам на свидание я торопилась, купила платье от кутюр. Потом солярий, полдня в салоне, духи Шанель и маникюр. Прическу сделала мне мастер, что можно сразу на банкет. Я опоздала на 2 минуты, вас уж нет. Я ходил и я ходила, я обождал и я ждала. Я был зол и я сердилась, я ушел и я ушла. Мы были оба, я у аптеки, а я в кино искала вас. Так значит завтра на том же месте в тот же час. Ангелина Мельникова. И Матвей Караваев. Мы берем с вас пример. Значит, Ангелина делала так, а ты как Матвей? А ты как-то... Нет, я дальше не буду делать, я не смогу. Я не Матвей, я не такой крутой. Ай, какие ребята. Как здорово было. Вам понравилось? А как он в конце так красиво ручку ей Ты поцеловал? смотри, тут же символика во всем. Он в черной шляпе, а она рыженькая, да? Видишь? Да. Вот. Лина, а какие знаки заметили вы? Я заметила, что вам до них расти и расти еще. Пойду подрасту. Потому что они настолько... Я сидела, у меня прям рот до ушей, я сидела, такие глаза у меня были. Это готовый номер, я думаю, его можно вести уже куда-нибудь среди дуэтов. Они оба сибайские? Тем более, это сложившийся дуэт. Мне кажется, можно им смело выезжать куда-то на конкурсы уже за пределы Сибая. Однозначно. И самое главное, знаете, это ведь... Это непростая на самом деле песня. Но они ее так легко на одном дыхании исполнили. На самом деле это сложно. Здесь сколько модуляций, здесь сколько отклонений из тональности. Обратно в эту тональность вернуться, аритмический рисунок какой. Это очень сложное произведение. Но вы с ним справились на все 200%. Я восхищаюсь вами. Спасибо, Арина. Сколько прекрасных слов. Залия, И много- добавьте в копилку. Вот прекрасная рыжая красавица. Мне очень с первого дня она мне очень понравилась. И Матвей очень классно выступил. Супер.
просто супер. Охота было на вас смотреть, слушать, наслаждаться вашим выступлением. Большое спасибо вам. Гульдар, снова вам, что-то вы так прям загрустили. Я думаю, почему нам нельзя вот после своих выйти хотя бы там обнять своих, что ли? Вот тут мы сидим и прям уже как бы не в радость все, но вы нас разрядили. Вы молодцы. Спасибо. Ну и Наталья. Трудные минуты наступают для вас. Наталья? Не думала, что когда-то буду вершить судьбы. Я не хотела бы этого делать никогда в жизни, потому что каждый этот человечек прекрасен. Матвей, как настоящий мужчина, который приходил на каждое наше занятие, разряжал наши какие-то нервы, наверное, всегда нас смешил, умилял своими танцами, умилял тем, что забывает слова напрочь, и мы все ему пытались в этом помочь. Ангелинка скромная, малоговорящая, всегда ответственная ко всему этому делу. И дуэт, это был прекрасный дуэт, все сложилось, все получилось. Вы очаровательны, и на репетициях этого не было. Сегодня мы увидели все в сделанном виде, и это совершенно. Возможно, мое решение будет непредсказуемым, но я так решила. И, наверное, подальше эмоции. Я думаю, что вы у меня еще будете расти и расти. Вы только начинаете свой творческий путь. Поэтому никого из этого дуэта я не оставляю в своей команде. Простите, пожалуйста, но это таково мое решение. Решения наставников бывают и такими, но аплодисменты зала говорят обо всем. Вы слышите, как все здесь вас Все эти любят? аплодисменты только для вас. Вы выступили просто замечательно. Давайте мы вместе обнимемся. Вы действительно большие молодцы. Обидно очень, но мы сюда вернемся с Ангелиной, будем еще петь, да? И новые песни будем изучать, новые дуэты будем. Ну, когда-то у нас все впереди. Удачи, чтобы они выиграли в этом шоу и чтобы никогда не расстраивались. Ну, чтобы им удачи, чтобы они хорошо выступили, чтобы кто-то выбрал, либо два. И у нас дуэт из команды Натальи Костеркиной. Это у нас Полина и Руфина. Отлично выглядите. Как у вас настроение? Нормально. Отлично. Какую песню будете сегодня исполнять? Опять метель. Волнуетесь? Очень. Нет? А почему твоя напарница не волнуется, а ты волнуешься? Потому что у меня верхняя партия. Ага, вот оно как. Ладно, я могу вам только пожелать удачи. Вы такие красивые, очаровательные. Вперед и только вперед. За тобой не закрывая дверь, я живу уже который год, и с тех пор отчет моих нечаянных потерь остановленный кого-то ждет. Опять и мается былое в темноте. Опять метель. Две вечности сошлись в один короткий день. Прости,
на пороге долго не томись. Ведь теперь у нашей повторившейся любви станет сроком давности вся жизнь. Опять метель и мается былое в темноте. Опять метель, две вечности сошлись в один короткий день. Опять метель и мается былое в темноте. Опять метель, две вечности сошлись в один короткий день. Руфина Утяшева. Полина Воронова. Вот так бывает. У кого-то в этом возрасте уже повторившаяся любовь, а кто-то ел песок. Уважаемые наставники, хотим слышать ваше мнение о номере. Кто начнет? Вы обратили внимание, что никто из нас не торопится брать микрофоны, потому что на самом деле слов нет. На самом деле, с каждым номером, чем дальше мы идем, тем вы нас больше повергаете в шок, участники. У нас больше слов, как супер, шикарный, вообще это просто офигенно. У нас больше нет просто слов. Девчонки, вы здоровские. А кто желает еще сказать? Страшно. Отлично, здорово, да. супер. Наталья. А что говорить? Куб хоть, бог хоть. Это было мощно. Спасибо, девушки. Видно, что вы проживаете песню, пропускаете ее через себя, подали характер этой песни. Так ведь? Большое спасибо за прекрасный вокал, когда уже два голоса действительно уже сердце защемило. Я уж совсем уже подумала про Наталью. Как же ей тяжело сейчас. Спасибо вам, девушки. Огромное-огромное спасибо. Пойте всегда, будьте с песней. Спасибо. Спасибо, Залия. С Гульдаром уже определились. Наталья. Это очень сложный выбор. Боже, дай мне сил. Девчонки. А девчонки классные на самом деле. Позитивные, ответственные. И очень сложно делать свой выбор. Потому что песня с самого начала зазвучала. И зазвучала, мне кажется, в сердцах всей нашей команды. И был такой момент, даже последнюю репетицию, когда все мои дети, как-то мы уже распределялись по местам, кто будет первый петь там дуэты. И начинали мы всегда с самых младших. И тут младшие говорят: не-не, мы посидим, посидим, послушаем просто. Ну ладно, сидите, слушайте. И встают петь девчонки, и они такие: ура, дождались! Я говорю: ага, понятно, зачем сидели. Все всегда ждали этого дуэта. Он на самом деле до слез, до сердца, сердце рвется, душа бежит, я не знаю куда, в пляс, не в пляс, разрывается. Как и сейчас мое сердце разрывается. И мне кажется, оно уже не на месте. Но выбор остается выбором. И в команде со мной остается Полина. Спасибо. Полина Воронова продолжает борьбу. Я очень рада, что я попала на такой проект, где я могла показать свой голос и
занималась с профессионалом. Для меня это было самое лучшее и самое главное, что мне нужно было от конкурса. Мне не нужна была победа, нет. Мне просто нужно было заниматься более. И я даже не расстраиваюсь тем, что я не прошла, потому что, кажется, это просто не мой уровень. Я выше, как я говорила себе. Я даже не переживала, не волнуюсь, и мне ни капельки не жалко то, что я не прошла, потому что я всегда знала то, что Полина пройдет. Не знаю, обидно, конечно, то, что я не буду петь завтра ту песню, которую я так хотела спеть, но впереди у меня еще много времени и много лет, множество таких же конкурсов. Слышишь, не слышишь, поймешь, не поймешь, мне все равно, почему ты орешь. Если сумеешь сейчас замолчать, то удивишься, мне есть что сказать. До свидания, мама, до свидания, мама. До свидания, мама, до свидания, мама. Я, конечно, волновалась, но я думаю, я справилась. Меня они лично не оценивали, но я думаю, всем понравилось, как мы с Руфиной спели. И еще один дуэт, который уже готовится выйти на сцену, из команды Натальи Костеркиной, Ева и Зария. Ну рассказывайте, волнуетесь? Чуть-чуть, да, есть такое, потому что Зария довольно достойный соперник, и я волнуюсь, да. Как у вас настроение перед выступлением? Позитивное, но мы надеемся только на лучшие эмоции. Да. Какую песню вы сегодня будете исполнять? «Падаем и взлетаем». Исполнитель Маша Мирова или Мария. А кто вам выбрал эту песню? Нам эту песню выбрала Альбина Галеевна. Вообще она нам предложила несколько вариантов, но нам больше всего понравилось это. Как вы готовились? Кровью и потом. Усердно готовились. Да. Но мы ее достаточно быстро сделали, что очень странно. Да. Ну, я желаю вам удачи. Спасибо. Чтобы у вас все получилось. Вперед! С песней. Погнали. Я пытаюсь найти ответы, чтобы стал все ярче света. О-о-о-о-о-о. И верно выбрать свой путь. Все мы тянемся выше к звездам, но теряясь на перекрестках. О-о-о-о-о-о. Куда не знаем свернуть. Нам столько дверей открывает мир. Осталось понять, что же мы хотим. Куда мы идем и куда летим? Выше радуги, по облакам беги, 100 дорог перед нами, мы сами их выбираем. Весь мир каждый день нас делает сильней. Падаем и взлетаем, падаем и взлетаем. Давай улыбнись, рукой на солнце дотянись. 100 дорог перед нами, мы сами их выбираем. Тик-так, время так, и это вечно будет так. Падаем и взлетаем, падаем и взлетаем. Мы зачем-то торопим время, нам не терпится стать взрослее. О-о-о-о-о. И стрелки мчатся вперед нашим своим проблемам. Узнаем этой жизни схемы. О-о-о-о-о. Свой начиная полет. Нам нужно набрать свою высоту, построить маршрут и поймать волну. И верить в себя и свою звезду. Нас делает сильней. Падаем и взлетаем, падаем и взлетаем. Давай улыбнись, рукой до солнца дотянись. 100 дорог перед нами, мы сами их выбираем.
Ева Махмутова. Зария Салихова. Это было здорово, девчата. Они ведь Очень- еще паузу выдержали в конце Да. и аплодисменты попросили. Вот это артисты, это я Это понимаю. же готовые звезды. С кого же мы начнем? Все сидят в легком шоке. Залия, давайте с вас. Давайте с меня. Вы созвучны нашей участнице. Залия, Зария. Да, и это имя, я ни разу такое имя еще не слышала. Зария, очень интересное имя. Ты очень сама очень красивая. Ева тоже. Очень прекрасно спели. Мне очень все понравилось. Охота на вас смотреть, слушать. Еще другие дуэты, надеюсь, будут. И я надеюсь, что этот дуэт тоже будет на гала-концерте. Но, да, видите, какие еще дружные. Спасибо вам за прекрасный вокал. Кто? Гульдар или Лина? Я хочу сказать, они сегодня как две сестренки прям. Я думаю, зал поддержит меня, да? Прекрасно выглядят, прекрасный вокал, все дотянули, все чистенько, все прям вкусно. Спасибо. Гульдар. Вы так смотрите на меня. Главное, что здесь, в этой песне, смысл, музыка, то, как вы преподнесли, все это очень органично сочеталось. И вы чувствовали и понимали, о чем поете, что поете. И поэтому весь зал прокачивало. По-моему, это вот самое главное для артиста. А кого там выберут, не выберут, это ерунда. Потому что вы сейчас выступили на высшем уровне, на высшем. Но ни у кого никакого косяка нет, за что можно было бы зацепиться. И вам, наверное, от этого приятно, да? Да. Ну что ж, спасибо, Гульдар. Наталья, последний рывок. Момент истины. Но момент истины, он уже понятен, мне кажется, всем. Пусть Что, будет девчонки? интрига, давайте. Ну ладно, хорошо. Я выдохнула. Тут И я смотрю, такая девчонки, довольно наверное, радостная. выдохнули. Да. Каждый наш дуэт — это маленькая история, которую мы вместе слепили. Я его слепила из того, что было. Но я думаю, что финал прекрасен. Девчонки молодцы. Все было сделано на должном уровне. И я вас поздравляю. Ева и Зария, вы остаетесь со мной. Как это здорово, это классно. Судя по счастью наших участниц, они не очень классно считают. Офигенно. Мы очень рады, что мы прошли вместе. Мы вообще планировали выложиться по полной, но мне кажется, у нас все вышло. Да. И мы прошли вдвоем. Из команды Натальи Костеркиной в полуфинал проходят Полина Воронова, Алина Ким, Ева Махмутова, Зария Салихова и Арина Кожина. Для меня это, как, я не знаю, ножом по сердцу. Каждый ребенок настолько дорог, и каждому неравнодушен, каждый понимает, что талант рожденный, приобретенный, и все это очень больно расставаться, тем более, когда уже настолько привык к детям, то это вообще очень сложно делать, но таково испытание, таков наш проект, что кого-то мы должны были убрать, и, ну, так вышло. Позади еще одни музыкальные батлы, а дальше еще круче, еще интересней. Был музыкальный батл да Артатор қалды. С вами был Фаиз Узенбаев И Елизавета Филиппова. До новых встреч! Пока!